Итак, внимание, веду свой репортаж с домика папы Карла. Я Базилио. Базилио пришел значит, к Буратино, а он уже содрал холст с камина. А там никакого театра нет. Только дырка и огонь. И все. Ну, дорогие мои друзья, никакой я не Базилио. Я даже не Карабас. Хотя претендую на их лавры. Очень жарко около камина. Видите, да? Вот в каморке папы Карла у камина. Привет вам всем и лучшие пожелания.